Как известно, кукушка обыкновенная, кукули обыкновенус, относится к подразряду пернатых и знаменита тем, что подбрасывает свои яйца в гнезда к другим птицам. Но особенно весело это получается у самцов. Вот так. Обыкновенус. Диалоги о животных. Опытный охотник всегда безошибочно определит возраст медведя по количеству засосов на его лапе. А при встрече 1 на 1 с хищником не растеряется и пососет его лапу, дабы усыпить косматого. В сосняках Карелии зимуют белки-летяги. Эти пушистые проныры делятся на 2 подвида: белки-планирюги и белки-дельтопланирюги. Зайцы, волки, рыбы, лосья, дятлы, обезьянки, виталий-биянки. Каждый зоолог-натурал должен твердо знать, что горилка – это не украинская водка, а маленькая, веселая обезьянка.